А продолжим нашу программу очень сложной, я бы даже сказал, деликатной темой. Началась она с частной истории, но мы не можем пройти мимо. И не потому, что конфликт затянулся, а потому, что обнажившиеся проблемы могут коснуться каждого. Для начала вспомним тот момент, когда мусульманское кладбище стало не пристанью тишины. Скандал разгорелся между Альбертом Салихом и имамом старейшей мечети Аль-Марджани Мансуром Хазратом Джалялиддиновым. Еще в декабре. Поводом стал памятник с фотографией, установленной на могиле отца Салихова. Обсуждать тему мы будем объективно, не затрагивать чувства верующих, свободу вероисповедания. На примере частного случая мы попытаемся взглянуть на тему с точки зрения не только законов и не столько законов шариата, но и законов светского государства, беспристрастно. Повторю, мы не хотим ранить чувства верующих, мы говорим о том, что в светском государстве живут по законам светским, призванных уважать людей всех национальностей и вероисповеданий. Приглашение принять участие в нашей программе мы отправили обеим сторонам конфликта. И сегодня гость в студии у нас Альберт Ильдусович Салихов. Добрый вечер. Добрый вечер, Леонид Григорьевич. Мансур Хазрат отказался принимать участие в программе, сообщив, что не желает вступать в полемику и ждет, что конфликт как можно скорее будет исчерпан. Несмотря на отказ, вторая сторона будет представлена все-таки в нашей программе. Интервью с Мансур Хазратом мы записывали чуть более 2 недель назад. Учитывая, что его позиция по этому вопросу не изменилась, мы можем начать вполне объективный разговор. И для начала давайте посмотрим сюжет нашего корреспондента Альбины Асылгараевой. Она вникла в детали этого непростого дела и изучила внимательно все документы. Мусульманское кладбище в 20 километрах от Казани. На территории нельзя распивать спиртное, курить. Хоронят здесь строго по канонам шариата. Рядом с могилами не сажают деревья, не ставят ограды. Все надгробные памятники без фотографий. За 7 лет здесь похоронено более 3000 человек. Правила есть, это написано шариатским каноном. В конце декабря, как гром среди ясного неба, грянул скандал. Спор разгорелся между Альбертом Салиховым и имамом старейшей мечети Аль-Марджани Мансуром Хазратом Джалялиддиновым. Именно при этой мечети и открыто кладбище. Поводом для конфликта стал надгробный памятник, установленный на могиле отца Салихова, а вернее фотография на нем. Он памятник поставил в декабре. Здесь никого не было, никого не слушался. Он, как говорится, пришли людьми без разрешения. Правила захоронения на мусульманском кладбище встречают уже у входа. Перед подписанием договора, говорят в администрации кладбища, каждого знакомят с ними. Альберт Салихов, который подписывал, да? Подписывал, да. Вот это у них подписан, вот заявление подписан. Свидетельство о смерти, заявление на погребение отца Ильдуса Салихова и приложение с правилами мусульманского кладбища. Рядом с фотографией ознакомлен, подпись и, как утверждает священник, Альберта Салихова. В итоге руководство кладбища распорядилось заклеить портрет на памятнике бумагой. Белой бумагой мы поклеили, я сам приказал клеить. Это с кучей мы клеили его. Потому что 3000 лишних памятников, ни одной фотографии нет. Что у нее будет стоять? Люди придут и скажут, у нее фотография, почему меня не разрешают? Вот о чем здесь это? Политика здесь должна понимать. Вот. И потом, знаешь... Альберт Салихов обратился в прокуратуру. По его словам, сотрудники кладбища осквернили и разгромили надгробие. В возбуждении уголовного дела сначала отказали, затем направили на повторную проверку. Все свои претензии Альберт Салихов опубликовал и в интернете, в открытом письме к прокурору Советского района. Причина произошедшего, по его словам, надгробный памятник был заказан не на этом кладбище. И тут же прейскурант, утвержденный решением имамов мечети Аль-Марджани. Например, цены на бронирование участка на этом кладбище 10 000 рублей. Услуги по погребению 7 500 рублей. Выкопать могилу стоит 2500. Кстати, на муниципальных кладбищах расценки чуть ниже. Вот свидетельство о праве собственности на земельный участок, на котором фактически осуществляются захоронения. Оно предназначено для сельскохозяйственного производства. Объективные факты ведения ритуальной деятельности на земельном участке, не предназначенном для данной цели, являются нарушением федерального закона. Это принятые правила у нас, оно еще основывается на сунне пророка, то есть 1400 лет у нас не менялось ни сунна, ничего. И на основе этого правила были утверждены имамами города Казани, и на основе этого мы работаем. Мы изучили федеральный закон о погребении. Порядок деятельности вероисповедальных кладбищ определяется органами местного самоуправления по согласованию с соответствующими религиозными объединениями. То есть правила в соответствии с законом должны были согласовываться с муниципальным образованием Казани. Имамы Казани с просьбой о помощи в сносе самовольно установленного памятника обратились в Министерство строительства республики. В ответном письме ведомства говорится: мечеть Аль-Марджани не обладает правами на осуществление похоронной деятельности, что является нарушением федерального закона. Все юридические детали дела сейчас изучает прокуратура. Альбина Асылгараева, Евгений Анисимов, Республика. Итоги недели. Итак, Альберт Ильдусович,
конфликт явно налицо. Он непростой. Мы знаем, что в связи с этим вы провели собственное расследование достаточно большое, да и конфликт уже нельзя назвать частным, он уже перерос эти границы. Если можно, чуть подробнее ваша позиция, что удалось вам выяснить вот в процессе этого собственного расследования и для чего вы вообще это делали? Благодарю за вопрос. Во-первых, значит, я категорически против терминологии «конфликт». Здесь не имеет места конфликт. Мы живем в светском государстве с прописанными законами по Конституции. Конституция Российской Федерации, значит, основной закон, по которому живет население данной страны, и все ей обязаны подчиняться. И это не конфликт, это преступление. 5 составов совершено одним деянием, и, значит, правоохранительные органы, прокуратура должны соответствующие сделать, пусть расследуют. Значит, что касается по существу вопроса, я попал в ловушку по этой ситуации. Значит, мы не сами, не по своей воле, мы нарождаемся на этот свет, и не по своей воле мы уходим. Всех нас когда-то понесут. У меня отец тяжело болел, значит, я занимался больше его жизнью. 7 лет я не давал ему уйти, значит, он был на гемодиализе, это искусственной почкой. Через сутки, значит, я занимался его жизнью. А смертью, когда отец почувствовал, что смерть близка, он занимался оформлением, он поехал на кладбище, попросил у меня машину. Он оформлял, и, значит, момент оформления он купил, значит, это место для своего собственного захоронения, его не предупредили и нет нигде записи отца. Значит, ни одного родственника, к сожалению, передача началась с вранья пожилого человека. Это был директор кладбища. Значит, он показывает бумагу, на которой, значит, Альберт Салихов подписал. Значит, вот сама ситуация возникла из-за того, что на входе это кладбище вне правового поля находится. Но даже оно фактическое кладбище. Но если бы на фактическом кладбище, значит, отца, который был на пороге могилы, если бы его предупредили, что вот так, такие-то будут параметры его захоронения, и он бы поставил подпись, конечно, я выполнил бы его волю, и этой темы вообще, и этой передачи бы не было. Отец сказал похоронить на этом кладбище, и я на этом кладбище похоронил. Сказал, будет портрет, значит, с доски почета химзавода, и я этот портрет поставил. И я поступил обычно, как обычный человек. Ни у каких мул, ни у каких священнослужителей, ни у каких служителей культа мы никогда не спрашивали, ставили памятники, кто как хотел, какова была воля ушедшего. Вот смотрите, здесь ссылки идут все время на некие правила, которые установлены на этом кладбище. Вот давайте послушаем, что говорит по этому поводу сам Мансур Хазрат, а потом продолжим нашу беседу. Говорят, что у нас правила, которые мы утвердили имамами города, должны утверждаться исполкомом. Но в правилах у нас значится, нельзя на территории кладбища употреблять спиртные напитки, нельзя курить, нельзя устанавливать на памятники фотографии. Вот это в правилах есть. Я не думаю, что исполком пойдет исправлять эти правила. Мы действуем на основании устава. Устав регистрируется Минюстом, после чего нам выдается разрешение на проведение религиозных обрядов и всего прочего. Есть закон о свободе совести и религиозных объединениях, есть закон о погребальном деле, то есть все основывается на законе Российской Федерации. То есть, что в шариате есть, мы добавляем только то, что есть в шариате. Тем людям, которым не нравится вероисповедальное кладбище, естественно, они могут хранить в любом, где им нравится. Я все-таки надеюсь, что человек своим сознанием дойдет до того, что нельзя шариатом, нельзя играть этим шариатом, нельзя как бы против воли верующих идти. Это очень некрасиво. Мы ему это объясняли, что нельзя этого делать. Нельзя, не можем мы тебе дать исключение. Если сегодня дашь какому-то исключение, это же, то есть грех на кого ложится-то? На того, кто дал исключение. Но есть правила, которые, опять-таки, не нами они придуманы, не нам исправлять эти правила. За 1400 лет в шариате ни одна буква, ни одна запятая, ни одна точка не изменена. Как есть шариат у нас, так мы его соблюдаем. Итак, как вы можете прокомментировать вот эту позицию, вообще все эти действующие правила, первичность шариатского над светским, дополнение одного другим или исключение, взаимоисключение, которые... То есть вот ситуацию чуть-чуть подробнее вот в этой части проясните.
Действительно, значит, нормы Корана, нормы шариата, они неизменны, и они были до нас, и будут после нас во веки веков, и это будет неизменно. Но, значит, мы говорим о правилах. Предыдущий оратор сказал, выступающий, о том, что, значит, все сделано по законам государства. И это неправда, и я попунктно это разложил в своем открытом письме прокурору Советского района города Казани. 14-я статья закона 131-го, закона о местном самоуправлении, кстати, в разработке которого я принимал участие, будучи заместителем председателя комитета Государственной Думы по вопросам местного самоуправления, этот вопрос относится к вопросам строго местного значения. Это прерогатива муниципалитета, а не, значит, организации, которой незаконно занимается вот эта общественная организация. Это первое. Кроме того, статья 15 закона о похоронном деле говорит о том, что захоронение, значит, кладбища, закон предусматривает, бывает государственные, значит, муниципальные и вероисповедальные. И вероисповедальным кладбище становится только после того, как муниципалитет утвердит правила. Этих правил нет. Поэтому те правила, которые прописаны, значит, на заборе и на, значит, ограждении этого кладбища, являются произволом и ничего общего с законом не имеют. Мой мотив – выполнить волю отца. Мотив предыдущей группы – финансовый. За этим стоит... Ведь когда кладбище начнет работать в строгом соответствии с действующим законодательством, незаконный поток средств, который собирается на этом кладбище, значит, вне рамок, предусмотренных действующим законодательством, он прекратится. Вы уже упомянули об обращении в прокуратуру. Там ведь еще имел место, с вашей точки зрения, и факт вандализма. Это уже точно другая плоскость. Она выходит за чисто там споры, связанные со светским, несветским. Она нравственно-криминальная уже сфера, я бы сказал так. Вот давайте по этому поводу послушаем позицию Мансура Хазрата и продолжим наш разговор. Ну, в декабре, ну, естественно, зимой не устанавливается. И если устанавливается, она же устанавливается на цементные какие-то растворы, на клей. И она же, естественно, не прихватилась у него. И она чуть-чуть накренилась, то есть она просто сыграла на тех штырях, которые штыри там стоят, анкерные болты, они просто оказались меньше диаметром, чем отверстие на самом памятнике. И поэтому она там просто болтается, вот как мебель на шкантах болтается, вот так же она болтается всего лишь. Если бы кто-то наклонил бы, естественно, и шканты бы нагнулись, накренились, арматура согнулась бы, она же прямая, она просто качается там. Кому это нужно ломать? Там единственное, что сделала администрация, белый лист и заклеила ее скотчем. И как вы вообще прокомментируете эту позицию, которая сейчас прозвучала? Я хочу сказать следующее. Стела установлена на железобетонную плиту, на анкерные болты. Значит, мы устанавливали это с профессиональными строителями, и, значит, технология отработана. Вы знаете, ни один памятник, стела не наклонена и не оторвана от своего основания. Кстати, вы говорите про такой основательный процесс установки памятника, при этом директор кладбища говорит, что он вас там не видел. Значит, вы знаете, только... Незаметно можно сделать? Вы знаете, в самом начале сюжета уже, значит, директор кладбища врет, осознав, что они, значит, натворили 28 декабря. Директор кладбища приходил ко мне, извинялся, говорил, что мы уволили там женщину, которая в этом виновата и так далее. Вы знаете, они сейчас осознали, но надгробие сломано сейчас, и это сделать нелегко. Это единственное сломанное надгробие, значит, на этом кладбище. Дело в том, что если бы даже памятник был в техническом состоянии, он был бы целым, но мазать лицо составом, портрет покойного, наклеивать всякие надписи, или это администрация, это или ларек, или там какой-то там правком, если написать, образует состав, это образует глумление. Никому не позволено ни покойному на лоб всякие бирки вешать, ни на надгробие. Я обращаю внимание, что ни один верующий, ни один мусульманин, родственник похороненных, значит, на этом кладбище не подошел и ничего не сказал. Мы толерантны, мы уважительны друг к другу. Вот в связи с тем, что происходит, да, возникает вопрос извинений и поиска какого-то компромисса. Давайте вначале послушаем, что по этому поводу чувствует, и мыслит Мансур Хазрат, а потом я попытаюсь вашу точку зрения узнать. То есть все равно, что придя в какой-то храм,
мусульманский, он будет говорить, я вот как хочу, так вот веду себя. Но есть правила и порядки поведения. Мы заходим в церковь, мы соблюдаем те правила, которые там приняты. Заходя в мечеть или в синагогу, или куда угодно, в любое мусульманское учреждение, там, религиозное учреждение, мы соблюдаем те правила, которые там приняты. И надо соблюдать. Ему объясняли, а то, что вот он, ну не знаю, он говорит, что он всемогущий, что он все может, и он просит публичные извинения, чтобы мы извинились перед ним и оставили все так. Но, естественно, ни дирекция кладбища, ни я, никто из мусульман не будет извиняться. Альберт Ильдусович, сколько бы мы ни спорили, разные точки зрения, не приводили доводы, все равно нужна точка компромисса. Вы, как здравомыслящий человек, уважающий обычаи, традиции, вот из того, что я сейчас слышу, как видите финал все-таки этой истории? Потому что он все-таки должен быть, и должен быть максимально, ну, используя эту терминологию, толерантным. То есть вызывающим терпимость и уважение со всех сторон. Вот где вы видите эту точку? Благодарю. Хороший вопрос. Я сам размышлял над этим. Мечеть предназначена для, первое, это для совершения пятикратного намаза. И во-вторых, или во-первых, она дает направление мусульманину, куда молиться. И, безусловно, там никаких портретов быть не должно, потому что наш Бог, значит, Аллах, он невидим, и он везде, поэтому портреты там быть не должно. И вот, значит, в мечети имеются портреты и много портретов предыдущего деятеля. И вот это я никак не могу понять. А кладбище является местом последнего упокоения. Это место не является местом поклонения. Оно является местом, где чтят ушедших. И татарам это присуще. И я не считаю это грехом, установка фотографии, потому что могила не является местом поклонения, а местом почитания ушедшего. Это вот такие духовные аспекты, и здесь проявляется лицемерие, когда в мечети портреты можно, на кладбище нельзя. Исход этой истории, вы знаете, не я эту кашу заваривал, я еще раз говорю, что я попал в ловушку, и мне стали предъявлять и условия, значит, противоречия воле ушедшего после захоронения. Значит, поэтому эта история, она полностью охватывается и прописана, значит, 42-й статьей Земельного кодекса, который регулирует это, законом о местном самоуправлении, значит, законом о похоронном деле, Конституцией Российской Федерации охватывается. Никакого отношения эта тема не имеет к религии. Дело в том, что таким образом вот это надгробие, она как консервный нож, она вскрыла гнойник беззакония на этом месте. На моем месте может оказаться любой горожанин. Пусть правоохранительные органы скажут свой закон. По сути дела, я потерпевший. Могила уже снесена, она обесчещена, она, значит, осквернена. Пусть все будет по закону. Вот моя точка зрения. Перевод всей ситуации в исключительно правовое поле. Спасибо, Альберт Ильдусович, что приняли участие в нашей программе в этом непростом и нелегком разговоре. Я думаю, что в конечном счете все мировые религии потому и мировые, что их объединяет глубокая внутренняя толерантность. И думаю, что компромисс в этой истории тоже будет найден. Это нужно и нам сегодня, это надо и нам на будущее. Спасибо всем. Спасибо.